Подбирается. Реально, без палева подбирается. О! О! Языки пламени уже начинают облизывать раму. Да. Да. Все. Понеслась. Ходит. Все. Да, пора валить. По-моему, у нас опять сейчас получится бодрый костер. Гудит как. А? Гудит как. Звук. А еще третья сторона не загорелась. Да, да. Что там мне за дерево страшно? Поближе подойди. Пиздец. Нет, там правда жарко. Да я чувствую. Ну а что, до 4-го этажа мы огонек подняли. А? Угу. Ух, красота. Вот сейчас вороны бы пролетали. Пожарников там здесь никто не видел. Не должны. Должны привыкнуть уже, да? А тут уже так. Подбеги-ка, забери эту херню. А то она, по-моему, плавиться начала. Ну да. Здесь уже становится тепло. По-моему, это был эпик. Да, это был охуенный костер. Он и сейчас не хуёвый. Ну тогда я аж обосрался. А когда он начал полыхать... Листья, смотри, как выгорает все внизу. Трава. Дерево дымится. Из него сок высыхает. По-моему, оно сейчас загорится. Нет. Возьми в эту хуйню, набери что-нибудь. Ты ебанутый? Ты хочешь туда подбежать? Под дерево. Ты дебил? Ну, в ведро. Ты дурак?
Ой, по-моему, оно сейчас завалится направо под дерево. Не должно. Заебись. Ну чё, бля, то подпизданется, будет еще костер. Тополь точно загорится, бля. Нет. Пока нет. Видишь, заваливаться он как бы тоже не собирается. Ну и пламя меньше не становится. Ну, тополь меня очень смущает. Притих. Сейчас будет падать. Тополю просто жарко. Я надеюсь. Знаешь, на его месте на таком расстоянии я бы загорелся. Ты бы быстрее загорелся. Главное, чтобы он сверху не загорелся. Эта конструкция падать не собирается. Хотя по логике вещей давно должна была упасть. Еще когда строили. Не, ну строили-то мы качественно, с перемычками. Пока сирен не слышно. Это просто кабан. Да, залив на YouTube. Как отжигают в морге. Кренится, но не падает. Перемычек слишком до хера понаклали. Блин, местами, да, прям белая. Угу. Стоит мои бычки захотели. Пиздец. А прикинь, если все вместе сгорело. За все дни. Да, тут места точно не хватило бы. Маленький. Что получится? Добрый вышел. Что-то получится. Ты фотку делаешь или как? Видео. Блин, до конца снимать или? Это я устал уже.